В эфире телеканала «Якутия-24». Главные события уходящего дня. В студии работает Алексей Соколов. Здравствуйте. Ликвидируем 6 крупных объектов накопленного экологического вреда, в том числе в Якутии. С таким посылом Владимир Путин в Санкт-Петербурге открыл Международный арктический форум. Закрытие автозимников. Опубликован график ограничения, а затем запрета на пользование зимними дорогами. Паводок в Ленске ожидает на неделю раньше. В городе уже работает оперативная группа из Якутска. В Мирном подрядчики и мэрия кивают друг на друга в вопросе очистки дорог и тротуаров. Крайними оказались горожане. Неравнодушные нейронгринцы помогли бродяге. История человека с непростой судьбой в нашем репортаже. Алдан, Ленский, Якутск. Хоккей собрал участников турнира памяти Михаила Свиридова. Новая стратегия развития российской Арктики будет подготовлена в этом году. Об этом в ходе открывшегося в Санкт-Петербурге Международного арктического форума заявил президент России Владимир Путин. Он подчеркнул, что по ключевым социально-экономическим показателям и качеству жизни людей все арктические регионы нужно вывести на уровень не ниже среднероссийского. Уже в этом году намерены подготовить и принять новую стратегию развития российской Арктики до 2035 года. Она должна объединить мероприятия наших национальных проектов и государственных программ, инвестиционные планы инфраструктурных компаний, программы развития арктических регионов и городов. По ключевым социально-экономическим показателям, по качеству жизни людей, все арктические регионы необходимо вывести на уровень не ниже среднероссийского. Президент Владимир Путин также поручил правительству страны разработать проект федерального закона об особой системе преференций для инвесторов в арктической зоне, отметив, что, цитата, «с учетом условий Арктики эти преференции будут более продвинутыми». Для наращивания капиталовложений в регионе, для запуска новых проектов намерены использовать все инструменты поддержки инвестиций, в том числе те, что мы уже успешно опробировали в рамках программ развития дальневосточных регионов России. Говорю прежде всего о льготных ставках на прибыль, о понижающих коэффициентах по налогу на добычу полезных ископаемых и заявительном порядке возмещения налога на добавленную стоимость, об упрощенном порядке предоставления земельных участков и неизменности условий реализации инвестиционных проектов. При этом, конечно же, с учетом особенностей Арктики, преференции для инвесторов должны быть и будут здесь, как говорится, еще более продвинутыми, более устойчивыми. Глава государства отметил, что для комплексного развития арктического региона России и решения уникальных и нестандартных задач в высоких широтах нужно развивать науку и технологии, привлекать профессиональные кадры. Нам нужна мощная научная, кадровая, технологическая база. Мы уже приступили к созданию в регионах страны научно-образовательных центров, которые интегрируют возможности университетов, исследовательских институтов, бизнеса, реального сектора экономики. Такой центр обязательно будет и в одном из наших арктических регионов и должен обеспечить как развитие фундаментальной науки, так и решение прикладных практических задач освоения Арктики. Говоря об экономическом развитии Арктики, Владимир Путин особо отметил, что нельзя забывать и о сбережении уникальной природы этого региона. По его словам, за последние 7 лет Россия ведет так называемую генеральную уборку арктической территории. И за это время было вывезено более 80 тысяч тонн потребительских отходов. Путин подчеркнул, что в рамках федерального проекта «Чистая страна» в ближайшие годы будет ликвидировано 6 крупных объектов накопленного экологического вреда, в том числе и в Якутии. Арктика ставит перед нами колоссальные вызовы. И ответить на них мы можем эффективно, во всяком случае, ответить можем только вместе. Один из таких вызовов, как уже говорил, обеспечение баланса между экономическим развитием и сбережением арктической природы, сохранение ее уникальных, хрупких биосистем. И, конечно, ликвидация ущерба, накопленного в ходе порой экстенсивной потребительской хозяйственной деятельности в прошлые десятилетия. Вот уже несколько лет мы ведем так называемую генеральную уборку арктических территорий. Начиная с 2012 года вывезено и утилизировано более 80 тысяч тонн отходов.
В ближайшие годы в рамках федерального проекта «Чистая страна» ликвидируем 6 крупных объектов накопленного экологического вреда в Архангельской, Мурманской областях, Ненецком автономном округе, Карелии и Якутии. Сегодня весь день на арктическом форуме в Петербурге работает мой коллега Максим Кардозу. Он на прямой связи со студией. Максим, добрый вечер. Тебе слово. Приветствую, Алексей. Мы на связи. Только что закончилось пленарное заседание. Рядом со мной находится глава Якутии Айсен Николаев. Айсен Сергеевич, расскажите, пожалуйста, какие основные тезисы сегодня прозвучали во время пленарного заседания? Добрый день. Конечно же, сегодня пленарное заседание Арктического форума, которое прошло и проходит в Санкт-Петербурге, было очень интересным. Впервые за многие годы приехали руководители всех скандинавских стран. И с участием нашего президента Владимира Владимировича Путина прошел очень заинтересованный разговор о судьбе Арктики, об ее развитии, о его геополитическом, геостратегическом таком значении для развития всего мира. Много говорилось об экологических проблемах, и я согласен с нашим президентом, когда он во главу угла при освоении Арктики ставит вопросы экологии, потому что вопросы глобального потепления, вопросы нарушения того хрупкого баланса, который есть в окружающей среде, они, конечно же, сегодня имеют значение не только для окружающей среды в самой Арктике, но и непосредственно влияют на весь мир. Много говорилось о судьбе коренных малочисленных народов Севера, о таком правильном природопользовании, чтобы это промышленное освоение Арктики, которое идет не только в России, но и в других странах, оно помогало этим народам дальше развиваться, а не мешало их развитию. И с этой точки зрения, конечно, мы видим, что во всех странах, в том числе и в России, в этом направлении ряд таких правильных решений принимается. Конечно, был очень большой вопрос, связанный с мировыми тенденциями, с мировой политикой. Но это, наверное, очевидно, потому что на самом деле сегодня значение Арктики для всего мира, в том числе и такой глобальной геополитики, оно очень важно. Много говорилось и о развитии энергетических проектов в Арктике, в том числе, конечно же, мы везде, я слушал нашего президента и понимал, что это касается, конечно, в том числе и нашей республики, это и Северный морской путь, это и развитие новых промышленных проектов, это развитие инфраструктуры, это коренные малочисленные народы Севера. Уверен, что такая правильная, очень серьезная политика по отношению к российской Арктике, она в обязательном порядке, конечно же, и для нашей Якутии будет иметь очень большое значение. В связи с наступлением оттепели на сезонных автомобильных дорогах Арктики снижается грузоподъемность. Так, груз снизится до 20 тонн на зимних дорогах реки Яна, Индигир, Верхоянь, Усть-Куйга, Депутатский, Белая гора, Булун-Алазея с 10 апреля, а на дороге Арктика с 15 числа. Усть-Куйга, Казачьи Кресты с 30 числа этого месяца. А что касается сроков закрытия, проезд по Яне, Индигирке, Верхояне, Булуне и Алазее прекратится с 20 апреля, а по Арктике запрет будет введен с 25 апреля. График закрытия и снижения грузоподъемности составлен по срокам прошлых сезонов. Режим ограничения зависит от состояния льда и погодных условий. По автозимникам в Колымской группе улусов снижение грузоподъемности планируется с 15 апреля до 20 тонн, а с 20 апреля до 10 тонн и с 25 апреля закрытие автозимников. Вскрытие реки Лена в районе Ленска ожидается на неделю раньше срока. Сегодня в районной администрации состоялось расширенное заседание комиссии по чрезвычайным ситуациям с участием рабочей группы из Якутска. По прогнозам Росгидромета, в Ленском районе громкого ледохода стоит ожидать в первой или начале второй декады мая. Это раньше срока примерно на 6-8 дней. По данным специалистов Иркутской области, вскрытие реки Лена на верхних участках в районе поселка Качук, а также прохождение ледохода по территории Усть-Кутского района ожидается с 16 по 24 апреля. Однако это предварительные данные, которые еще будут корректироваться. Более точный официальный прогноз вскрытия Лены в Якутии Якутский гидрометцентр опубликует 16 апреля. В Алданском районе решен вопрос с переселением жителей села Якакут. Дело в том, что с переездом сопряжена и задача перевода туберкулезной больницы. В Якакуте это единственное учреждение. Сейчас идет поиск здания для стационара. Какие варианты наиболее приемлемы, узнала наш корреспондент Татьяна Вахнина.
Алданская противотуберкулезная служба включает диспансер, детский кабинет и стационарное отделение на 30 коек. Амбулаторный прием ведется в Алдане. Туберкулезная больница находится в селе Якакут, отдаленном от райцентра на 30 километров. В Якакуте сегодня проживают порядка 1,5 десятков семей. И больница – единственное действующее в селе учреждение. Она была переведена в село в начале нулевых для создания здесь рабочих мест. В стационаре работают несколько местных жительниц. Если ранее соседство со специализированным учреждением было сопряжено с некоторыми сложностями, то теперь во многих вопросах жители уповают только на туббольницу. Так как у нас нет фельдшерского пункта, оказывает также первую медицинскую помощь. И сложности бывают на дорогах. Скорая к ним приезжает каждый день, привозит смену. Тем самым они помогают жителю, который попал в беду на дороге, застрял, вытащить своей машиной его с заноса. В ближайшие месяцы люди покинут село. Вопрос с переселением решен. Жители рассматривают варианты приобретения жилья в близлежащих городах и поселках. С переселением Якакута сопряжен перевод туберкулезной больницы в город. Вероятные перемены радуют и обнадеживают как врачей, так и пациентов. Условий для больных в плане современных подходов не особо много. Нет мобильной связи, например, нет интернета и так далее. Это для молодых людей особенно сложно, тяжко. Поэтому, желательно, чтобы стационар был не вдалеке от диспансера, не вдалеке от цивилизации. В настоящее время идет поиск здания для туберкулезного стационара. Как пояснили в администрации района, один из вариантов заключается в размещении туббольницы в здании Алданского отделения Томодского психоневрологического интерната. Отделение будет переведено в Томод, где завершается строительство нового здания для проживающих интерната. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алданский район, село Якакут. Жители Мирного жалуются на плохое состояние дорог и тротуаров. В мэрии города кивают на подрядчиков, а те, в свою очередь, указывают на объемы, которые оплачивает администрация. Пока стороны разбираются, страдают жители. О статистике травматизма и ситуации на дорогах Мирного расскажет Ирина Балкова. Упал, очнулся, гипс. Пресловутая фраза из старого фильма до сих пор актуальна в удачном. Сейчас, выходя из дома, необходимо одевать обувь с протекторной подошвой. И желательно непромокаемую, так как весна для дорожных служб, как всегда, пришла неожиданно. Утром на коньках, в обед и вечером на внедорожнике. Местами можно просто лечь и проползти. Если ситуация не изменится, смело готовьте лодки и весла. Только так можно будет добраться до пункта назначения, говорят удачницы. Обходим грязь, обходим лужи, все тает, все бежит, конечно, не очень удобно. Особенно с ребенком, с санками уже много где уже просто не пройти. Как вы считаете, наши службы дорожные удовлетворительно работают? Отсыпаются тротуары, убирается снег? Да ужасно работают, и всю зиму ужасно, по-моему, работали, все это видели. И сколько люди падают, и все это накатано, потом камнями покидают, ни на коляске, ни на санке не проехать. Почему ситуация с года в год не меняется, а лишь приобретает более четкие очертания? И стало уже обыденным явлением. Искать ответ на вопрос мы начали с администрации города. И выяснилось, что проезжую часть обслуживает компания-гигант пешеходные дорожки общества с ограниченной ответственностью «Вектор Плюс». А придомовую территорию – удачнинское предприятие жилищного хозяйства. При таком переделе действительно сложно навести порядок. По контракту, который городская администрация, у нас по графику в месяц 2 раза мы подсыпаем. Так что мы в месяц 2 раза подсыпаем, все, как говорится, фотографируются и документально все подтверждается. А если когда бывает, вот сейчас, в данный момент, в этом году как-то весна как-то нечаянно рано пришла, поэтому мы сейчас согласуем в этом месяце, по-моему, по дополнительным согласованием будем подсыпать. Только вот в договоре просто определены объемы отсыпки. А сколько раз в месяц необходимо производить ее, не указано. Следовательно, подрядчик, посчитав площадь и раскинув объемы на всю территорию, пришел к выводу, что получается только 2 раза в месяц. Но ведь существуют более или менее проблемные участки для пешеходов. И может исходить необходимо более тщательно.
Что касается придомовых территорий, здесь ситуация обстоит немного иначе. Отсыпают по мере необходимости. Но все же ряд проблем существует. Дворов много, техника у нас, которая занимается подсыпкой, одна единица у нас подсыпает, которая именно задействована на подсыпке. Тем не менее, мы стараемся отслеживать эти моменты и своевременно производить подсыпку. Сравнивая общую статистику по травмам за первый квартал 2018 года и нынче, количество травм несколько увеличилось. Из них 1/3 часть – это повреждения, полученные при падении на улице. Есть незначительное увеличение. Если 431 травма за первый квартал 2018 года, то 467 травм за первый квартал 2019 года. Поменялась немножечко структура травм. Сейчас люди более аккуратно стали ходить по улицам, и уменьшилось количество травм, что падает на улице. Но это связано не с качеством улицы, а с тем, что очень опасно ходить. Чтобы не омрачить солнечные дни больничной палатой, не стать жертвой обстоятельств на дорогах, выходя из дома, 100 раз подумайте, какую одеть обувь. Ирина Балкова, Денис Сиротин, телеканал «Алмазный край». Ну, сейчас небольшой блок рекламы и смотрите далее на телеканале Якутия-24. Назад в будущее. В Мирном открылась выставка народного прикладного искусства. Неравнодушные нерюнгринцы помогли бродяге. История человека с непростой судьбой в нашем репортаже. Алдан, Ленский, Якутск. Хоккей собрал участников турнира памяти Михаила Свиридова. В эфире Якутия-24, и мы продолжаем наш выпуск. Неравнодушные помогли бродяге. Нерюнгринец Григорий Цапенко, возвращаясь с работы, по трассе увидел на обочине спящего на сумках человека. Остановился расспросить странника и, проникшись его историей, поделился ею и с нашими корреспондентами, которые провели собственное расследование, рассказывает Александра Цыбикова. Александр, 59-летний ивенг, по профессии каменщик, в молодости работал на БАМе. После мигрировал на Украину, где получил образование подводного сварщика и трудился в Южно-Китайском море. По состоянию здоровья был вынужден оставить работу и вернуться на родину, где женился и завел 2 дочек. После непродолжительного времени жена скончалась, а девочки перешли на опеку к его сестре. Александр стал работать вахтовым методом и исколесил всю Россию. Последней точкой стал Магадан, где он на протяжении месяца работал за обещание частного предпринимателя. А я работал, машиной работал, сварщиком работал, котельной работали, слесарем работал. Я обманули. А люди остались, я говорю, я не останусь, говорю. Если обманули, как работать будет? После невыполнения условий работодателем Александр принял решение найти другую работу. Так как денег, чтобы вернуться домой, у него не было, он согласился охранять техническое оборудование еще одной частной конторы в лесной глубинке. Заключили трудовой договор на 50 000 рублей, но второй экземпляр на руки он не получил. Однажды ему просто перестали привозить туда дрова и еду. Околев от холода и от голода, он, собрав свои вещи, пошел пешком в сторону дома. Дорога до Нерюнгри отняла 1,5 месяца и палец, который странник отморозил по пути, ведь спать приходилось на сумках. Я шел, и возле Кадыкчана один водитель меня, уголь возит, меня взял, но там 60 градусов был. Пешком шел, а потом, он посадил меня в одну машину, вот это. А потом пришел Нер еще. Пальчики немножко лечили, и ноги лечили, вот это, отмораживал-то вот это немножко. 60 градусов был мороз, и перебали было, а там перебали, машины не могли ехать, холод был. Я перебал Ольчам, пешком прошел. Григорий Цыпенко подобрал, накормил бродягу и за собственные средства купил ему уже билет до Красноярска. Неравнодушные жители Южной Якутии купили продукты, свозили Александра в парикмахерскую, устроили его в комнате отдыха и навещали ежедневно. Вот мы собрались, нерюнгринцы, привезли вам продукты с поезда. Спасибо большое. Завтра еще и Янка приедет. Наша съемочная группа помогла пройти полное обследование Александру в Нерюнгринской центральной районной больнице и получить полную консультацию в пенсионном фонде о последующих действиях для получения пенсии в Красноярске. Он должен прийти, официально написать там заявление, чтобы они ему оказали содействие в истребовании справок с уточненными сведениями о периодах работы и на каких предприятиях. Когда эти сведения поступят, отдел оценки пенсионных прав отработает эти сведения, пригласит его для оценки прав. Александра Цыбикова, Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерюнгри.
«Назад в будущее» – так называется выставка народного прикладного искусства, которая открылась в Мирном. В экспозиции представлены лучшие работы мастериц студии «Уран». Все предметы расшиты вручную. Как признаются сами организаторы, это своего рода почетная выставка. А результат творческого труда за 15 лет. Об успехах местных мастериц и уникальных работах в сюжете Иванны Филипповой. На выставке мастерицы студии «Уран» представили не только новые работы, но и те, которые уже получили признание на республиканских и российских выставках. Например, ковер «Якуты». Автор Ульяна Миронова. В 2009 году она стала лауреатом первой степени на престижном фестивале лоскутного шитья России. Всего на выставке представлено более 100 экспозиций. Мы не забываем о корнях, мы изучаем музейные экспонаты, литературу, очень много сейчас методических материалов. И вот на основании всего этого, этих знаний, полученных путем изучения и анализа различного материала, мы разрабатываем свои эскизы, делаем какие-то проекты совместные. И вот сегодня мы показываем результат нашего труда. Студия «Уран» была организована в 2003 году с целью пропаганды и популяризации якутского национального шитья. Сегодня в ее составе около 20 человек. Среди них и признанные мастерицы, работы которых восхищают ценителей высокого искусства. Во время выставки Раисе Алексеевой вручили удостоверение мастера народных художественных промыслов Якутии. Ульяне Мироновой присвоили звание народного мастера Якутии. Как говорят рукодельницы, это результат многолетнего кропотливого труда. Уникальные работы. Это надо сидеть не только минута, часами, днями и годами. Вот некоторые работы, вот женские верхние одежды женщин, они готовили целый год. Национальная одежда якутов, лоскутное шитье, панно и стилизованные аксессуары. Особое место занимают комплекты, которые выполнены по всем канонам. Такая нарядная женская шуба, отороченная мехом, весит почти 10 килограммов. Купить ее невозможно. Для каждой мастерицы они бесценны. Наши предки дополняли комплект серебряными украшениями, которые служили в качестве оберега. Серебряные украшения якутских женщин весили до 20 килограммов. И, конечно, вот такую одежду повседневно не носили. На выставке также представлены искусно расшитые чепраки. Ни одна работа не повторяется. В каждой вложена душа рукодельницы. Все это можно увидеть до 21 апреля. Иванна Филиппова, Алексей Меркулин, Кирилл Шолохов, телеканал «Алмазный край». Одеться за 4 секунды, развернуть рукав за 2 минуты, первыми оказаться на месте пожара. Добровольные пожарные службы в любой момент готовы встать на защиту поселков от огня. Сегодня их навыки проверили на республиканских соревнованиях пожарных. В них принимали участие 5 команд из разных наследков Якутии. Кто показал лучший результат, расскажет Саргалан Захарова. Каждая секунда на счету, когда речь идет о спасении жизни. Вот и на соревнованиях добровольцы пожарных служб в максимально короткие сроки должны справиться с заданием. Спиридон Старков показывает, как нужно правильно закреплять каску, чтобы не оплошать на финише, и в какой последовательности раскладывать экипировку. Ну вот я и прошла краткий курс юного огнеборца. Как оказалось, здесь все имеет свой порядок. Сперва кладется на стол ремень, после этого боевка в определенной позиции, для того, чтобы ее было возможно очень быстро накинуть на себя. Каска с той стороны, с которой будет удобнее всего ее на себя надеть. И только после этого штаны, потому что они надеваются в первую очередь. Оказалось, не так-то просто уложиться в пару секунд и успеть накинуть на себя все обмундирование. Но добровольцы с задачей справились, несмотря на то, что в обычной жизни каждый из них имеет совершенно другую профессию. Учителя, специалисты, офисные работники. Наш консультант в деле экипировки Спиридон – землеустроитель. Но за 2 года преуспел и в профессии пожарного. Вместе с другими добровольцами всегда на передовой. Кто-то замечает дым, нам сообщает, мы как бы быстро собираемся, командой едем туда на своей машине
либо с ЕДДС нам сообщают, там термоточка со спутника смотрят. В соревнованиях принимают участие всего 5 команд, однако в республике действует намного больше служб. Добровольцы есть практически в каждом районе. Добровольные пожарные команды созданы в тех сельских поселениях, которые удалены от противопожарной службы, либо субъектовой, либо федеральной противопожарной службы. И с этой целью они как бы выполняют свои задачи по предназначению до прибытия основных сил к месту тушения пожара. Развертывание пожарного рукава – одно из важнейших умений огнеборцев. Закрепить к машине, прочно зацепить каждый отсек и развернуть рукав длиной в 90 метров всего за 1,5 минуты. Каждая дисциплина в соревнованиях – ежедневная работа для профессиональных пожарных. Используется профессиональная деятельность пожарного и отрабатывается ежедневно для спасения жизней. По итогам 5 дисциплин лучшими стали представители села Мата Мегино-Кангаласского улуса. На втором месте их соседи – команда из села Бютейдях. Саргалана Захарова, Георгий Григорьев, Якутск. В Якутске стартовал республиканский турнир по хоккею памяти Михаила Свиридова. В турнире принимают участие мужские команды свыше 40 лет, так называемый ветеранский состав. Это 7 команд из Якутска, Намского, Алданского, Ленского и Усталданского районов. Стоит отметить, что с каждым годом участников соревнований становится все больше. Нынче команда Ленского района участвует в этом турнире впервые, но, по словам спортсменов, они подготовлены более чем когда-либо. Ледовые баталии будут продолжаться 4 дня. Результаты соревнований станут известны 12 апреля. В прошлом году у нас чемпионами была команда города Якутска. В принципе, они в этом году очень хорошо подготовлены. Основной костяк – это команда ветеран. Они в этом году победители город по ветеранам. Также выиграли Кубок Егбора, республиканские соревнования. Ну, в принципе, готовы и к победе в этом турнире. Но темная лошадка у нас команда Ленского района. Они впервые принимают участие в этом турнире. Немного укрепились командой игроками из Мирного. Поэтому пока ожидаем серьезной борьбы. Телеканал Якутия-24 следит за развитием событий. Оставайтесь с нами, не переключайтесь и удачи вам.